Всем привет! В ремонт зашел А2338, залит пивом. Открываем. Здесь будет две защелки. Раз, два. Теперь сдвигаем крышечку на себя. То есть туда сдвигаем. Оп, есть. Запах пивком, конечно, пахнет. Так бывает. Здесь видим, ничего не видим. Красотень, кроме как повреждений. На шлейфах и на коннекторе больше ничего особо нет. Капнули давно, наверное, уже забытого контакт клина. Давно покупал его, лет 10 назад. Пусть откисает, но мы пока займемся другим аппаратом. Так, после очистки шлейфа и восстановления, в принципе, все заколосилось. Ноутбук включается и работает, уже проверено. Если было интересно, подписывайтесь, ставьте лайки и пока-пока.